Пабло Эскобар. Загорелось солнце, набъебало. Сутки позади, но мы не спали. Молодые боссы, будто Пабло. Едем забирать пакеты с малой. Прежде всего, это грязь, когда песня состоит из того, что в припеве просто... Чё там, блядь, мат, короче, стоит, но это херня. Куда, как говорится, мир катится? Вот это вообще дрянь сумасшедшая какая-то. Дебилизм, так не должно быть. Такое уже нахер она, ну, всё понятно, но это даже не рэп, это просто какой-то... То, что, блядь, тут бас бухает, это не значит, что это рэп. Это какая-то как... Вот как это назвать, да, этот жанр? Вот он поет, да, если взять акапеллу одну. То это ж ведь, сука, какой-то считалочка детская всего лишь. Это не рэп, ни хера, ничего. Это никакой жанр рэпа, никакой не поджанр его. Это сумасшедшее дерьмо просто. С матюками. И все. И слушают это только дети. И родители их, короче, просто конченые бараны, которые ни хера не занимаются, не смотрят вообще, что они делают. Сегодня он вот это парашей занимается, из него кто вырастет? Дебил только. А потом он или кого-нибудь застрелит, или там прыгнет с крыши, или еще какую-нибудь херню вытворит. Потому что, ну, это имбецильство и дебильство. И, ну, может, кто-то хорошо понимает. Блять, ну... Да похер, ладно. Я понимаю, что не каждый возьмет, что-то там будет делать, но... Ну, блять, как такое можно любить? Сутки позади, но мы не спали. Молодые басы, будто Пабло. Едем забирать пакеты с малой. Молодые боссы, будто Пабло. Тебе до Пабло как это... гусеница до Нью-Йорка. Сейчас каждый лох будет себя называть Пабло Эскобар. Может позволить себе это. Бред сумасшедшего. Что пишут в комментариях? Комментарии отключены. Ничего не пишут. До свидания.